И сейчас просто будем начинать молиться, будем призывать имя Господа на этом месте. Будем просить Его благословения, будем просить просто Его прикосновения к каждому из нас. Будем просить и молиться о том, чтобы наши сердца не были подготовленными. Потому что мы можем прийти к Богу, но если сердца не подготовлены, мы просто пропустим то, что у Бога есть для нас. Поэтому важнее всего это сначала подготовка сердца каждого из нас. Поэтому просто прострем свои руки к небесам. Начни просто молиться, начни благословлять имя Господне. Аминь. Аллилуйя, Господь Иисус. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 Господь. О, Бог наш, спасибо Тебе. Драгоценный Бог, спасибо Тебе. Драгоценный Иисус, спасибо Тебе. Спаситель дорогой, мы превозносим Тебя. Спаситель дорогой, мы прославляем Тебя. Спаситель дорогой, мы нуждаемся в Тебе в этот день. Спаситель дорогой, мы говорим спасибо Тебе за прекрасный день. За прекрасный день, Господь Бог. И наши сердца наполнены Божьей радостью. Наши сердца наполнены Божьим благодарением к Тебе. Наши сердца наполнены Божьим признанием. Спасибо Тебе, драгоценный Бог. Господи Божий, Господи Божий, мы говорим спасибо. Мы благодарим Тебя. Благодарим за жизнь. Мы благодарим за обновление. Ибо каждое утро, с раннего утра Божия, Твоя милость обновляется. Твоя милость обновляется. Твоя милость обновляется в жизни каждого из нас. О, Боже, Боже, милость Твоя, да, Господи Боже, Твоя милость обновляется. Твоя милость, Боже, именно милость Твоя, Господь, милость Твоя, Иисус, милость Твоя, Царь царей, милость Твоя, Бог богов, милость Твоя, Господь. О, Боже, спасибо Тебе, что для Твоей церкви сегодня, для моих братьев и сестер, для каждого из нас, эта милость также обновилась. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты наделил нам власть. Ты наделил нам, как церковь Божия, властью. И мы можем ходить со властью и во властью. Господь Бог, всякое колено преклонится. Мы провозглашаем Твое исцеление в доме Твоем. Мы говорим исцеление в ранах Иисуса Христа. Мы говорим исцелением именем Божьим. Мы говорим исцеление. Исцеление. Мы провозглашаем исцеление Божие. Мы провозглашаем чудеса Божие. Мы провозглашаем действие даров, проявление даров Духа Святого в Доме Божьем. Мы говорим, это дом молитвы, это дом чудес, это тот дом, это то место, где каждый соприкасается с живым Богом. Это то место, где каждый может соприкасаться с силой воскресшего из мертвых Иисуса Христа. Господь, мы говорим, что мы не в поражении, но мы в победе. Ибо наша победа, она в имени Иисуса Христа. Благодарим Тебя, Господь, за спасение. Благодарим, Господь, и славим Твое великое имя. Спасибо Тебе, Господь. Прославляем Тебя. Прославляем Твое имя. Прославляем Тебя, Господь. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Дайте Богу славу. Аллилуйя. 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 Господь, мы просто принимаем Тебя, Господь.
Дух Святой, сейчас просто работай с нашими сердцами, Господь. Мы отдаемся полностью Тебе. Господь, спасибо за Твою святость, Отец. Ты святой Бог, нет Тебе подобного. Звучит во мне, только одно пою Тебе, только одно звучит во мне, только одно пою Тебе, Святой, Святой. Всемогущий,
Nous chantons dans la salle. La salle, nous chantons une fois de plus. Ô Seigneur, le grand puissant, tu es saint. Tu es saint. Tu es saint, Seigneur. Kadosh. Святой Бог, благодарим Тебя. Un Dieu saint, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Ты святой Бог. Tu es un Dieu saint. И Ты посещаешь человека из праха. Et tu visites la personne, la poussière. Господи, это Твоя милость, это Твоя любовь. Seigneur, c'est ta grâce et c'est ton amour. Как Ты великий, Бог. Comment tu es grand, Seigneur. Как Ты великий, Господи. Comment tu es grand, Seigneur. И Ты посещаешь человека. Et tu visites la personne. Господи. Seigneur. Даже ангелы не могут понять, они в недоумении. Même les anges sont dans l'incompréhension, ils n'arrivent pas à comprendre. Что такое ты нашел в человеке? Qu'est-ce que tu as trouvé dans un homme, dans une personne, В Сыне Человеческом. dans le Fils de l'homme, Что ты посещаешь его. que tu visites? Господи, мы благодарим Seigneur, nous te remercions за то, что Ты вдунул в нас Твое дыхание. du fait que tu as soufflé en nous ton souffle. Ты вложил в нас свой дух. Tu as mis en nous ton esprit. И теперь этим духом, который внутри нас, Et maintenant, cet esprit qui est à l'intérieur de nous, именно им мы можем, Господь, соприкасаться, мы можем иметь контакт с Тобою. maintenant, au travers de cet esprit, nous pouvons avoir le contact avec toi. Мы можем услышать, когда Ты Духом Святым говоришь нам. Nous pouvons écouter quand tu nous parles au travers de l'Esprit Saint. Мы можем принимать наставления, когда Дух Ты учишь нас. Nous pouvons recevoir les enseignements quand l'Esprit nous enseigne. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Воздаем Тебе славу. Nous te donnons la gloire. Ты достоин. Tu le mérites. И нет
Подобного тебе. Personne n'est pareil à toi, Seigneur. Спасибо тебе. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Амен. Можете дать Богу славу. On peut donner la gloire à Dieu. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, слава Gloire Богу. à Dieu. Gloire à Бог верен, амен. Dieu. Le Seigneur est fidèle. И Amen. Он прекрасен. Et il est merveilleux. И прославление большое вам спасибо, пусть Бог вас благословит. И, пожалуйста, церковь, присаживайтесь, Asseyez-vous, s'il пожалуйста. vous plaît. И, Давид, я приглашаю тебя. David, je t'invite. А тут есть микрофон. Доброе утро, церковь. Bonjour, Église. Доброе утро, церковь. Bonjour, Église. Да, это я. Ça, c'est moi, oui, vous me voyez. Я очень рад всех вас видеть снова. Je suis content, une fois de plus, de vous voir. Хорошо быть в гостях, но лучше быть дома. Аминь. C'est bon d'être en visite, mais c'est mieux d'être à la maison. Amen. Не надо забывать, где наш дом. Il faut jamais oublier où se trouve notre maison. И я просто хочу поделиться Je veux seulement partager avec vous то, что я испытал, то, что я получил ce que j'ai expérimenté là-bas et ce que j'ai reçu в Африке, в Эфиопии. en Afrique, en Éthiopie. Это была моя первая поездка миссионерская. C'était mon premier voyage missionnaire. Ну и Et вас c'est ездил. pour la première fois que je suis parti également en Afrique. Я просто хочу сказать, что мы часто поем «Бог, Ты святой, Ты достоин», мы прославляем Его, но иногда... Je voulais juste dire que souvent nous chantons Dieu, tu es saint, nous t'adorons, nous t'élevons, Но мы не представляем сущности этих слов. et nous ne comprenons pas la significative de ces mots-là. То, что стоит за этими словами. Et qu'est-ce qui est derrière ces mots que nous chantons? Те люди, которые пишут эти песни, они не просто так их пишут. Les gens qui écrivent ces chansons ne les écrivent pas seulement comme ça. Они что-то испытали, у них были какие-то препятствия, которые они преодолели. Ils ont expérimenté quelque chose, ils ont surpassé quelques difficultés. И просто когда мы поем, и как, да, может, песни не нравятся, Et voilà pourquoi quand nous chantons, peut-être nous aimons la chanson. но иногда нам просто надо полностью отдаться Богу Parfois, il faut juste faire confiance au Seigneur, se remettre à lui и дать Ему работать с нашим сердцем. et lui permettre de travailler avec notre cœur. Аминь. Amen. Итак, поездка в Африку. Voilà le voyage en Afrique. У меня есть пару фотографий, я просто буду комментировать, что на них. И J'ai quelques photos que je veux juste commenter. Qui est sur ces photos? это наши братья эфиопцы. Ce sont nos frères de l'Éthiopie. Они были нашими переводчиками. Ils étaient nos traducteurs. И, ну, они моего возраста все. Ils ont le même âge que moi. Но много вещей, которые у нас были разные. Допустим, Il y a beaucoup de choses qui étaient différentes entre nous. ну, вы знаете, в Африке это не как в Канаде, жизнь там. Vous savez, en Afrique, la vie n'est pas comme au Canada. Они, может быть, другого цвета, Ils ont peut-être une autre couleur de la peau. может быть, волосы другие. Peut-être ils ont d'autres cheveux. Но было то, что объединяло нас. Mais il y avait quelque chose qui nous réunissait ensemble. Это любовь к Иисусу. C'était l'amour vers Jésus-Christ. Просто хочу сказать, что у нас столько братьев и сестер. Je veux dire seulement, on a tellement de frères et de sœurs У Бога есть много места для нас. Аминь. que chez le Seigneur, il y a assez de la place pour tout le monde. Следующую фотку можно. Так, это была наша команда, которая поехала в Африку. Ça, c'est notre équipe qui était partie en Afrique. Большинство из них из Америки, из Калифорнии. Beaucoup d'entre eux sont des États-Unis, de la Californie. Было два брата из Германии Il y avait deux frères de l'Allemagne и один брат из Эфиопии. et puis il y a un frère de l'Éthiopie. Хорошо, просто получилось так. Да, все они, как из США, у нас одна вера, один Бог. Et tous, oui, beaucoup d'entre eux étaient venus des États-Unis. Nous avons un même Dieu. И мы приехали, чтобы отдать, Nous sommes venus là-bas pour donner но также мы получили что-то. et nous avons également reçu quelque chose. Это фотография в детском дому. Et ça, c'est la photo. Nous étions dans la maison là où il y a les enfants. Я не знаю, если вы видите, там мы приготовили подарки для них. Et si vous remarquez, nous avons préparé les cadeaux pour les enfants. Там сумки, обувь.
Là-bas, il y avait des sachets, des sacs, des chaussures также игрушки для детей. et également les jouets pour les enfants. Почему мы купили обувь? Потому что у некоторых даже обуви нет. Pourquoi nous avons acheté les chaussures? Parce que d'autres n'avaient même pas les chaussures. У них не так, как у нас, асфальта нету тоже. Et ils ne sont pas comme chez nous, là où tout est bitumé. Валяются кости, там камни. Donc, tu pourrais voir que dans la rue, il peut y avoir des os, tu peux avoir qu'il y a la pierre par terre. И маленькие дети, вот, Эва, встань, Et les petits enfants comme Eva. Eva, просто ходят по этим, знаете, камням, у них кровь, они дальше идут там. tu vois, elle marche pieds nus, si elle se blesse, continue à marcher. Итак, мы решили купить им обувь и школьные принадлежности. Et nous avons décidé de leur acheter les chaussures et d'acheter les outils pour l'école. Это пару детей из детского дома. Et ça, c'est quelques enfants de là où il y a les enfants, l'intérieur des enfants. Это детский, Да. Orphelinat. это детский дом был при церкви, Et l'orphelinat était rattaché à l'église. так что дети еще, как можно сказать, в хороших условиях жили. On peut dire que les enfants étaient ici dans de bonnes conditions. Все были рады нас увидеть. Et ils étaient tous contents de nous voir. И наша цель была не приехать, чтобы показать нас, Notre objectif, ce n'était pas de venir et de nous montrer. что вот мы белые, хорошие, приехали из Америки. Pour dire que nous, voilà, les Blancs, nous sommes venus des États-Unis, nous sommes bons. Но что Бог использует нас для них. Mais que le Seigneur nous utilise pour eux. И можно следующую фотку. Это уже мы в тюрьме. Et là, nous étions déjà en prison. У них там в тюрьме была как маленькое такое здание для церкви, можно сказать. On pourrait dire que chez eux, en prison, il y avait une petite bâtisse comme ça pour l'église. Да, и когда мы пришли, мы просто ходили между ними. Et quand nous sommes arrivés, nous marchons entre eux. Они там как убийцы, ну, знаете, серьезные преступления сделали. Là-bas, ce sont vraiment des criminels. Но когда они нас увидели, они ils ont больше vu- испугались нас, чем мы. Ils ont plus eu peur de nous que nous avons eu peur d'eux. Потому что некоторых даже белых не видели ни Parce разу. que d'entre eux n'ont jamais vu une personne blanche. И понимаете, когда для них белый человек приходил, Pour eux, quand il y a un blanc qui arrive, говорил о Боге, parler de Dieu, показывал любовь leur montrer l'amour и благословлял, et les bénir, для них это просто чудо. pour eux, c'était un miracle. Настоящее чудо. C'était vraiment un miracle. Можно следующее? Это во время прославления, прославления у них. Ça, c'est au moment de l'adoration et chez eux, l'adoration. Я видео не смог выставить, но просто покажу, как они прославляют Бога. J'allais montrer comment eux, ils adorent Dieu. C'est comme ça qu'ils adorent Dieu. Знаете, это просто, но это так заводит. Просто, но как интересно. En sautant comme ça, c'est comme ça qu'ils adorent Dieu et ça vous Да, embarque. совсем другая культура, но один Бог. C'est vraiment une autre culture, mais un seul Dieu. Наверху мы видим, это туалетная бумага. Et ce que vous voyez en haut, là, c'est le papier hygiénique. Это так они как украсили ихнюю церковь. C'est comme ça qu'ils ont essayé un peu d'embellir leur église. Да, просто поймите, там вообще ничего нет. Единственное, как они могли украсить, это вот так. Là-bas, ils n'avaient rien. La seule chose qu'ils avaient pour faire la décoration, c'était le papier hygiénique. Да, люди спали просто на земле. Les gens обычно. dormaient à même le sol. Так что можно следующую фотку. Это я Et ça, c'est moi и девочка из детского приюта. et l'enfant de l'orphelinat. Просто когда ты обнимаешь ребенка, Quand tu embrasses l'enfant, он плачет. l'enfant pleure. Потому что иногда их вообще никто не обнимал. Parce que là-bas, il y a pratiquement personne ne les embrasse. Особенно белый брат. Surtout les frères blancs. Да, и как с детьми было очень просто. Avec les enfants, c'était beaucoup plus facile. У них не было этой ожесточенности. Ils n'avaient pas ce cœur qui était Dieu. И когда мы их просто благословляли, они видели чудеса Божьи. Et quand nous les bénissons, ils voyaient les miracles de Dieu. Следующую фотку. Это ихние воды, Et ça, c'est ихние реки. leur ruisseau, leur rivière. Это мы уже поехали в деревню раздавать провизию, раздавать вещи. Là, nous sommes partis au village pour leur donner des présents, pour leur donner les colis. И не всегда есть питьевая вода. Il n'y a pas tout le temps l'eau qui est distillée. Да, Вот так так. что людям приходилось пить с той воды.
Voilà pourquoi les gens buvaient cette eau sale. Да. Ну, вы видели, она не очень пригодная для Vous avez питья. vu que c'est une eau qui n'est pas potable. Так что, как, очень много болезней из-за воды именно. Il y a beaucoup de maladies du fait qu'ils prennent de l'eau qui n'est pas potable. Это вот мы уже поехали в деревню раздавать еду. Et là, nous sommes partis déjà au village pour donner, partager à manger. Ну, видите, обычные люди, обычные машины, Vous да? voyez des personnes habituelles avec des voitures habituelles. Adidas, Gucci, Vous voyez, ils sont habillés en Adidas, vous avez Gucci aussi. классные кроссовки. Vous voyez des bons chaussures. Не, такого нету там. Il n'y a pas que cela. Можно следующую? Это вот мы в деревнях жили в таких домиках. Au village, nous vivions dans ce genre de maisons, des huttes. Получается, как полностью из дерева сделано. Vous voyez, c'est fait, tout est fait en bois. Ну и сено, ну как, листья, чтобы на крышу. Et puis ils ont mis la paille pour se protéger. Слава Богу, они не в Квебеке живут. Gloire à Dieu qu'ils ne vivent pas au Québec. А то от холода там бы им. Parce qu'avec la fraîcheur, ça aurait été un gros problème. Следующее. Это мы решили, это уже в госпитале. Et là, c'est maintenant déjà à l'hôpital. И у них была большая нужда в кроватях. Ils avaient un grand besoin parce qu'ils avaient besoin des lits. Беременные женщины лежали на полу. Les femmes qui étaient enceintes, ils étaient même par terre. Госпиталь был переполнен. L'hôpital était rempli. И просто финансы, которые мы собрали, Et les finances que nous avons pu récolter, мы решили им купить покрывало nous avons décidé de leur acheter de quoi se couvrir. И там медицинские принадлежности. Et tout ce qui est pour leurs médicaments, tout ce qui est pour le médical. Это госпиталь был как католический, можно сказать. C'était un hôpital catholique. И они попросили нас, чтобы мы за их благословили, помолились. Ils nous ont demandé de le prier pour eux et de les bénir. Они верили в чудеса, Ils croyaient au miracle, в исцеление. à la guérison. И мы просто помолились Nous avons prié и благословили их. et nous les avons bénis. И хочу сказать, все пожертвования, которые, как вы меня тоже благословили, все, что было, мы закупились и раздавали там еду. Je peux vous dire que tout ce que vous avez sémé en moi, c'est ce que nous avons utilisé là-bas pour acheter. Так Nous что avons également я béni. сюда ничего не взял, окей? Вот все, что было, мы скинулись. Et tout ce qu'on avait, nous avons partagé et nous avons fait avec. И это уже мы просто поехали по деревням раздавать воду и покрывало. Et nous avons pris les couvres pour qu'ils puissent se couvrir И de l'eau. et de l'eau. Потому что, как реально, иногда воды у них не было, давали бутылку воды, они там нас чуть не целовали. Parfois, ils n'avaient pas l'eau. Quand on leur donnait une bouteille d'eau potable, ils étaient prêts à nous embrasser. Это вот детишкам раздавали конфеты. Et les enfants, nous donnons les bonbons. Некоторые дети конфеты ни разу в жизни не видели. D'autres n'ont jamais vu de bonbons de toute Когда leur мы existence. им давали чупа-чупс, Quand on leur donnait le chupa-chups, они его ели с салфеткой. et ils le mangeaient avec Обертка. avec Амбалаж. l'emballage. Потому что просто дети никогда не видели конфету, не знают, как это работает. Et les enfants n'ont jamais vu les bonbons, ils ne savent pas c'est quoi, comment ça se mange. Следующее. Это был мужчина, Et ça, c'était un monsieur который полностью парализован. qui était totalement paralysé. Раньше он был шефом полицейским в городе. Avant, il était le chef de la police dans la ville. И он помогал организовывать христианские крусейды. Et il aidait à organiser des croisades chrétiennes. Мы все знаем, что в Африке есть колдовство. Nous savons tous qu'il y a la sorcellerie en Afrique. Что, ну и просто после одного из крусейдов люди местные решили отомстить ему. Et après une des croisades, les sorciers du village là où ils étaient ont résolu de aller contre lui les représailles. Забыл сказать, это православная страна. Et j'ai oublié de dire que l'Éthiopie c'est un pays provincial. Ну, у них очень дух религиозный. Et ils ont l'esprit religieux. И смешали православие с колдовством. Et l'orthodoxe s'est mélangé avec la sorcellerie. И так они решили проклясть этого мужчину. Et c'est comme ça qu'ils ont résolu de lui jeter un sort. Да, мы просто за него помолились, благословили его семью. Et nous avons prié pour lui, nous avons béni sa famille. Ну,
он начал двигать своими ногами. Il a commencé à Да, bouger ses pieds. пальцами. Слава Богу, Бог живой, аминь. Gloire à Dieu, il vit. А можно следующий вот. Это город Волиса называется, Ça, c'est la ville Wallis, ну, где мы были. là où nous étions. И везде были вот эти большие панкарты, большие афиши, ну, Partout, Crusade. nous avons mis ces gens de grands placards, affiches. Многие люди срывали их, Il y a beaucoup de gens qui les arrachaient, а многие нет. d'autres non. А можно следующую? Но люди были все равно. Mais il y a eu des gens qui sont venus les foules. В первый день было около 30 тысяч, Le человек. premier jour, c'était à peu près 30 000 personnes. в последний день около 70 тысяч. Le dernier jour, c'est à peu près 70 000 personnes. И просто хочу сказать, что Je veux juste dire Бог настолько реальный, Он творит чудеса. que Dieu est tellement réel qu'il fait des miracles. И получают чудеса те, Et ceux qui reçoivent les miracles которые ждут. et ceux qui attendent. Все люди там, они ожидали, Et tous ceux qui étaient là, ils étaient dans l'attente. и они получили. Et ils recevaient. Хочу просто рассказать два исцеления скажу. Je vais juste partager 2 témoignages de guérison. Одна женщина была беременная, Il y a une femme qui était enceinte. уже был 5-й месяц беременности, Elle rentrait déjà dans le 5e mois de sa grossesse. но ее ребенок умер в животе. Et l'enfant est mort dans le ventre. Она уже взяла рандеву, Elle a déjà pris un rendez-vous чтобы, как получается, очистить, живот. Там. pour aller faire l'avortement. Да, и во время молитвы Et pendant que nous prions pour elle, было такое присутствие Божие, il y avait tellement une présence de Dieu telle что ребенок чуть из живота не выпрыгнул. que l'enfant a voulu même On a sauter жил. du ventre. Он Et ожил. l'enfant est revenu à la vie. Аминь. Amen. Аллилуйя. Следующее был мужчина, которого привезли в цепях. Et par la suite, il y avait un homme qui était amené à nous. Il était enchaîné. Он был полностью одержимый. Il était possédé. После да. И просто через молитвы на третий день у него пришла его conscience. Et après qu'on a prié pour lui, le 3e jour, la conscience est revenue. Он даже по-английски начал говорить. Il a commencé même à parler en anglais. Представляете? И просто когда это происходит все на твоих глазах, Vous savez, quand tout cela arrive, quand tu le vois toi-même, ты настолько утверждаешься в Боге, ça te renferme tellement, ça te renforce tellement en Dieu, что готов горы свернуть. et que tu es prêt à aplatir les montagnes. Аминь. Потому что фокус на Иисусе. Parce que le focus, c'est en Jésus. Почему здесь в Канаде Почему здесь в Канаде Pourquoi ici au Canada, мы меньше видим всех этих чудес? nous voyons moins de miracles? Потому что у нас больше материализма вокруг нас. Parce qu'il y a trop de matérialisme autour de nous. Наш фокус уже не на Иисусе на 100%, но уже где-то там. Notre focus n'est pas à 100% sur Jésus, mais c'est sur les choses que nous voyons qui nous entourent. Но Бог говорит в Матфея 6:33, Le Seigneur dit dans le livre de Matthieu 6, 33, ищите Царство Божие прежде всего, recherchez d'abord le royaume de и Dieu, все остальное et приложится. tout le reste sera donné. Все мы хотим чудес, аминь. Nous voulons tous avoir des miracles, Мы хотим исцеления. nous voulons la guérison, Мы хотим, чтобы наша семья была счастлива. nous voulons que nos familles soient joyeuses. Для них счастье очень в малом. Pour eux, être joyeux, c'est vraiment dans le peu. Чудеса были просто, когда мы им давали воды. Les miracles, c'est quand on leur donnait juste de l'eau potable. Когда белые люди их обнимали. Et quand les personnes blanches, les blancs les embrassaient. И знаете, их простота просто удивляла. Vous savez, leur simplicité, leur humilité nous étonnait. Да, мы все из разных стран приехали. Nous sommes tous venus de différents pays. Может быть, были как похожие ситуации. Peut-être il y a eu d'autres situations pareilles. Но здесь у нас как очень много материализма, да? Mais chez nous, comme je dis, il y a beaucoup de matérialisme. И я просто как призываю всех просто искать Царство Божие прежде всего. J'interpelle tout le monde à rechercher seulement le royaume de Dieu. Этих личных отношений с Ним. Et avoir des relations intimes avec lui. И все остальное оно приложится. Et tout Аминь. le reste, le Seigneur va nous le donner. Хочу сказать спасибо большое за молитвы, Je voudrais dire un grand merci pour la prière, за благословение. pour les bénédictions. Все это как чувствовалось. Et je sentais tout cela.
И как пастор сказал, мы должны евангелизировать. Comme le pasteur a dit, nous devons évangéliser. Мы хотим, чтобы наша церковь была живая, аминь. Nous voulons que notre église soit vivante. Amen. Мы не хотим просто, чтобы из других людей верующие приходили в нашу церковь. Nous ne voulons pas que d'autres chrétiens seulement viennent dans notre église. Pour Да, la но remplir. чтобы люди каялись. Nous voulons que les gens puissent donner leur vie à Jésus. Потому что к этому нас призвал Иисус. C'est en cela que le Seigneur nous a appelés. Идите Et aller и как проповедуйте всем народам. apporter la Учите parole всех à народов. toutes les nations et les miracles. Аминь. Amen. Здесь все народы собрались в Монреале. Ici, toutes les nations sont rassemblées à Montréal. Все иммигранты сейчас едут в Канаду. Tous les immigrants viennent maintenant au Canada. Шарлемань, это правда? Charlemagne, c'est la vérité? Ой? Да. Ой, это у нас хорошая возможность просто выйти и проповедовать. Nous avons la possibilité de sortir et juste d'évangéliser. Аминь. Но прежде всего нужны эти личные отношения с Mais Ним. avant cela, il faut avoir une relation intime avec Dieu. Слава Богу за всех, братья Gloire à Dieu pour tous les frères и сестры. et les sœurs aussi. Просто надо продолжать служить Ему. On doit juste continuer à le servir. Не только служить Ему, но жить для Него. Pas juste le servir, mais vivre pour lui. Аминь. Amen. Спасибо. Merci. Всех благословений вам. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Слава Богу. Еще хочу сказать, но об этом сказал уже, это как пастор хочу подчеркнуть, на самом деле, что я видел, что наша церковь, мы хорошо поучаствовали, помогли в этой поездке, это очень хорошо. Во всем, что там происходило, там эти исцеления, эти чудеса, все, заметьте одно, есть твоя часть там. J'aimerais encore dire, il a souligné, moi en tant que le pasteur de l'église, j'aimerais souligner que nous avons participé dans ce voyage. Tout ce que vous avez vu là-bas, les miracles là-bas, il y a aussi ta contribution qui a été là-bas. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Как один сказал миссионер, если ты сам не можешь ехать, Comme disait un так, чтобы missionnaire, другой поехал. si toi tu ne peux pas aller, fais à ce qu'une autre personne puisse aller. Amen. Amen. Таким образом, ты поехал. De cette façon, toi aussi tu es parti. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И мы с вами продолжаем тему, которую мы начали. Et nous continuons le thème que nous avons commencé avec vous, Цели церкви. les objectifs de l'Église. Цели церкви, и мы уже рассмотрели самую первую цель. Nous Это служение миру. Nous avons déjà vu avec vous le premier objectif, c'est servir le monde. И сегодня мы возьмем вторую часть. Aujourd'hui, nous allons prendre la deuxième partie. Но когда начал эту тему, я говорил о том, что на самом деле, когда мы рассматриваем цели церкви, Et quand j'ai commencé ce thème, j'ai dit que quand nous regardons les objectifs de l'Église, есть три основных. il y a trois objectifs de base. Церковь призвана L'Église est appelée служить Богу, à servir Dieu, служить миру à servir le monde, и служить верующим à людям. servir les chrétiens. Аминь. Amen. И сегодня мы посмотрим именно вторую часть. Et aujourd'hui, nous allons regarder la deuxième partie. То есть, когда церковь призвана служить верующим. Quand l'Église est appelée à servir les chrétiens. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Церковь, слава Богу. Église, gloire à Dieu. Когда такие присели, все, я не пойму, что Vous êtes или tous вы все на миссии хотите или не Vous пойму. êtes tellement calme, vous voulez tous aller en mission ou quoi, je ne comprends pas. Это все такие, что-то такое как-то. Vous êtes tous sérieux là. Окей. Церковь призвана служить верующим людям. L'Église est appelée à servir les chrétiens. Это звучит как-то интересным образом. Ça sort d'une façon intéressante. И когда мы читаем Библию, Евангелие от Луки, 6 главу, Et quand nous lisons la Bible dans l'évangile de Luc, le chapitre 6, стих 17, le verset 17, тут написано такие слова. il est écrit ces mots. И, сойдя с ними, стал он на ровном месте, и множество учеников его, и много народа из всей Иудеи и Иерусалима, и приморских мест тирских и содомских. Я говорю об Иисусе Христе. Moi, je parle de Jésus-Christ.
6:17. Le chapitre 6, le verset 7, il est écrit. 17. 17. Il descendit avec eux et s'arrêta sur un plateau où se trouvait une foule de ses disciples et une multitude de peuples de toute la Judée, de Jérusalem et de la contrée maritime de Tyr et de Sidon. Я хочу ви заметили, здесь написано, что там было множество учеников его, J'aimerais que vous remarquiez ici, on a dit qu'il y avait une multitude, une foule de ses disciples и народа также. et une multitude de peuples. Значит, есть разница между учениками и народом. Ça veut dire qu'il y a une différence entre les disciples et le peuple. Хотя все за ним шли. Bien que tout ce monde-là allait derrière, suivait Jésus. Есть разница. Il y a une И différence. когда мы читаем Библию, Et quand nous lisons la Bible, под учениками изначально считаются именно 12. et par rapport aux disciples, au début, ils étaient seulement 12. И мы читаем дальше, потом есть 70, потом еще 500. Et quand nous lisons, après il y en avait 70, après il y avait 500. И когда мы говорим с вами о великом поручении или же о проповедовании Евангелия, Et quand nous parlons de vous, de la grande mission que le Seigneur nous a donnée, ou bien de prêcher l'évangile, то, что написано в Евангелии от Матфея 28, ce qui est écrit dans l'évangile de Matthieu, le chapitre 28, с 18 стиха, à partir du verset 18, это слова Иисуса Христа. ce sont les paroles de Он Jésus-Christ. говорит такие слова. Il dit ces mots. Вся власть на небесах и на земле была дана мне. Итак, идите и научите все народы крестить имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И вот я с вами всегда до конца века. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Amen. Амин. Amen. Итак, И voilà. мы видим, Иисус говорит, что Ему дана вся власть. И Он, будучи, или же Он, будучи тем человеком, который обладает этой властью, Он отправляет учеников, Он посылает учеников. Et nous voyons ici que Jésus lui dit que tout le pouvoir lui a été confié. Étant la personne qui a reçu ce pouvoir-là, à son tour, il en envoie ses disciples. И каким образом Et de quelle façon il les envoie? нужно идти? De quelle façon il faut aller? То есть, прежде всего, нужно идти. Второе, Avant, il faut нужно d'abord aller, провозглашать. il faut proclamer, И нужно крестить. il faut baptiser, И нужно учить соблюдать il то, faut что Он enseigner говорил. à respecter les préceptes de Jésus. Поэтому важно не только привести человека ко Христу, Et voilà pourquoi l'important n'est pas juste amener une personne à Jésus-Christ, но помочь ему практически стать учеником. mais aider cette personne-là de façon pratique à devenir un disciple. То есть человек, который подчиняется учению Христа. C'est-à-dire une personne qui respecte l'enseignement de Jésus-Christ. Потому что ученик Parce qu'un disciple, это тот, который который открыт для учения. c'est sur une personne qui est ouverte pour l'enseignement. Конечно, по своему крещению мы речь понятно, что это крестить именно крещение, то есть водное крещение. Mais bien sûr, quand on parle du baptême, on comprend qu'on parle du baptême de l'eau. И я думаю, что просто напоминаю, что я лично, и я в этой церкви так проповедую, что мы не признаем крещение младенцев. Et comme je le dis moi-même, ou comme nous le disons à cette église, nous ne reconnaissons pas le baptême fait aux enfants. Потому что крещение это осознанное решение каждого человека, когда он решает заключить завет с Богом. Parce que le baptême, c'est une décision qu'une personne prend quand il est mûr, quand il reconnaît qu'il rentre de cette façon avec le Seigneur en communion. Поэтому по форме это полное погружение человека в воде. Voilà pourquoi parlons de la forme, c'est carrément mettre la personne qui rentre sous l'eau. И, bien sûr, конечно, мы его оттуда тоже вытаскиваем желательно. Bien que c'est souhaitable de le faire sortir de l'eau, Но по содержанию, mais par rapport au contenu, то есть у крещения есть форма, есть содержание. По форме мы крестим, но содержание это завет, который человек заключает с Богом. И он говорит, с этого дня я принадлежу тебе, мы с тобой в завете. И через этот завет человек также входит в завете и с телом Христовым, то есть в церкви. et
le baptême est en forme et en contenu. Alors, par rapport à la forme, nous baptisons la personne est mise dans l'eau, et par rapport à la décision, le contenu, c'est la personne est en alliance avec le Seigneur. Amen. Amen. И после этого мы должны научить их соблюдать Et après cela, nous devons les apprendre à respecter то, чему учил Иисус. ce que Jésus avait enseigné. C'est Наша задача, мы должны Но- быть внимательными, notre travail avec nous doit faire attention, не просто учить pas juste enseigner тому, что заповедал Христос. ce que Jésus nous a laissé comme précepte. Есть разница. Il y a une Очень différence. внимательно. Не просто учить. Pas juste enseigner. Мы должны учить соблюдать. Nous devrons apprendre à respecter. То есть мы учим людей, чтобы они соблюдали. Мы не просто учим. Nous enseignons les gens à respecter les préceptes. Nous n'enseignons pas juste. Потому что когда, допустим, мы смотрим пример Илии, Parce que quand nous regardons, nous prenons l'exemple de Élie, пророк Илии, le prophète Élie, Первое царство, dans 1 Samuel, Первое царство, мы можем увидеть пример с ним. nous pouvons voir dans le premier livre de Samuel, c'est l'exemple avec lui, И о его детях, et par rapport à ses enfants. они вели себя неправильно. Les enfants se comportaient de façon qui n'est pas digne. Первое царство, 2 глава, 25 стих. 1 Samuel, le chapitre 2, le verset 25. Ну, мы можем даже начинать с 23 стиха. Nous pouvons même commencer à partir du verset 23. И Илия говорит детям своим, которые неправильно поступали, он говорит им такие слова. Для чего вы делаете такие дела? Ибо я слышу худые речи о вас, от всего народа. Нет, дети мои, нехороша молва, которую я слышу. Вы развращаете народ Господень. Et Élie dit à ses enfants, pourquoi faites-vous de telles choses? Car j'apprends de tout le peuple vos mauvaises actions. Non, mes enfants, ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. То есть он учил это. C'est-à-dire que lui, il a enseigné cela. Он говорил об этом. Il a parlé de ça. Но он не принимал меры, чтобы это соблюдалось. Il n'a pas pris de disposition que cela soit exécuté. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть Comprenez он le говорит, Il parlait de ça. что нежелательно, это неправильно, но меры, он не принимал меры. Et il a dit que ce n'était pas souhaitable, mais il n'a pas pris les dispositions. Иисус учит, чтобы мы учили соблюдать тому, что Иисус- Он оставил. Jésus enseignait à ce que nous enseignons, que les gens puissent respecter, mettre en application les préceptes de Jésus qu'il a laissés. Потому что, когда мы читаем 3:13, Parce que quand nous lisons le chapitre 3, le verset 13, это уже слова Божьи, c'est maintenant les paroles de Dieu. я объявил ему, что накажу дом его навеки за ту вину, что он знал, как сыновья его не чествуют и не обуздывал их. Je lui ai déclaré que je veux punir sa maison à perpétuité à cause du crime dont il a connaissance et par lequel ses fils se sont rendus méprisables sans qu'il les ait réprimés. Амен. Он учил об этом. Il Но enseigne de cela. он не принимал меры, чтобы они соблюдали тому, что он учил. Il n'a pas pris les dispositions pour qu'il puisse mettre en exécution ce que lui, il avait enseigné. И мы с тобою, Et toi et moi, мы призваны Богом, nous sommes appelés par Dieu чтобы не просто говорить человеку, но постараться помочь этому человеку прийти к тому, чтобы он начал соблюдать. pas juste enseigner la personne, mais l'amener à un tel point là où il commence maintenant à mettre en application, à respecter les préceptes. Амен. Amen. Потому что у нас есть много верующих людей. Parce que nous avons beaucoup de chrétiens, У нас есть много верующих людей. nous avons beaucoup de personnes chrétiennes, croyantes, Много верующих людей, но мало учеников. et peu de disciples. Есть много верующих, Il y a beaucoup de croyants, но есть мало учеников. il y a peu de disciples. Итак, Et voilà. когда я готовлю тему, я пришел к такому выводу. Et quand je préparais le thème, je suis venu à la conclusion. Я просто его записал. Je l'ai écrit. Итак, если человек верующий, Si une personne croyante и еще не принял внутри себя решение быть учеником, qui n'a pas encore pris la décision à l'intérieur d'être le disciple, и тем самым нарушит свое
самодовольное спокойство, свой привычный образ жизни. et de même cette façon a perdu ou bien n'a pas respecté sa manière de vivre, То любые намеки et que n'importe quelle intention или попытки научить его соблюдать заповеди ou bien essayer de l'enseigner à respecter les commandements, могут только привести к бунту или к недовольству. il peut l'amener à cette façon qu'il va se révolter ou bien il sera mécontent. Если человек, повторяю мысль, если человек внутри себя не принял решение быть учеником, Voilà pourquoi je répète, si une personne à l'intérieur de lui n'a pas pris la décision d'être un disciple, внутри, когда ты желаешь научить ему соблюдать, quand tu désires l'enseigner à respecter, à mettre en application, ты называешь себя врага. tu t'appelles pour lui, tu deviens pour lui comme un ennemi. Вопрос La question, не в том, что ты неправильно что делаешь. c'est pas que tu ne fais pas la bonne chose. Вопрос в том, что человек внутри себя не имеет готовность быть учеником. Он просто хочет быть верующим. И хватит. La question est que la personne à l'intérieur n'est pas prête à devenir un disciple. Il veut seulement être croyant et c'est fini. Но послушайте, Mais écoutez-moi, цель Иисуса Христа, цель Бога, поручение, которое ты и я мы получили, l'objectif de Dieu, l'objectif de Jésus-Christ, l'appel que nous avons reçu, toi et moi, это чтобы помочь людям стать учениками. c'est aider les gens à devenir des disciples. Иисус говорит такие слова. Jésus dit ces mots. Это Иоанн 20, 21. C'est l'évangile de Jean, le chapitre 20, le verset 21. Он говорит, как послал меня Отец, так я и посылаю вас. Et tel que m'a envoyé le Père, tel que je vous envoie également. То есть Иисус говорит, Отец послал меня. Jésus dit que le Père m'a envoyé. Вы помните, в прошлый раз я говорил, что миссионерство это в сердце Бога прежде всего. Vous vous rappelez la fois passée, j'ai dit que être missionnaire, c'est dans le cœur de Dieu. Потому что Бог первый искал человека, грешного человека. Parce que Dieu a d'abord recherché une personne Адам, pécheresse. Адам, где ты? Adam, tu es où? И Бог, понимая это, теперь отправил, то есть конкретно отправил своего сына. Et le Seigneur, comprenant cela, a envoyé de façon concrète son Fils. И Иисус говорит, точно как Отец послал меня в свое время, Et Jésus dit ici, comme le Père m'a envoyé à mon temps, и я был в послушании у него, et j'étais à l'écoute, я пришел, et je suis venu. теперь я выполнил то, что мне нужно было выполнить на этой земле. Maintenant, j'ai exécuté ce que je devais faire sur cette Теперь terre. я к нему ухожу. Maintenant, je repars à lui. Но я теперь посылаю вас. Maintenant, je vous envoie. Я теперь посылаю вас. Maintenant, je vous envoie. Амен. Amen. Амен. Amen. Мы можем говорить, а как же Отец послал Иисуса? Nous pouvons dire comment le Père a envoyé Jésus. Послушайте, Библия говорит нам, что Он Слово стало плотью и обитало среди нас. Et la parole dit que c'est une parole qui s'est fait chair et la parole a habité avec nous. Иисус Христос – это Слово, Jésus-Christ, c'est la parole которое стало плотью, qui est devenue chair, и который потом обитало среди нас. qui a vécu avec nous. Он также претерпевал солнце. Et il est marché sous le soleil. Он претерпевал, как называется, как лишение. Et il avait aussi des difficultés comme vous. Он проходил то, что ты проходишь. Il a passé ce que toi et moi nous passons. Он искушен был во всем, кроме греха. Другими словами, то есть перевести, он был искушаем теми же искушениями, что ты и я, но только он не впал в грех. Il a été tenté par toutes les tentations pour lesquelles tu es tenté, mais il n'est jamais tombé dans le péché. Поэтому, когда Иисус отправляет тебя, Voilà pourquoi quand Jésus t'envoie, он отправляет меня, quand il m'envoie, он не отправляет куда-то, который он не знает. il ne t'envoie pas à un endroit que lui ne connaît pas. Он был на этой земле. Il était sur cette terre. Он знает, что такое искушение. Il sait c'est quoi la tentation. Он знает, что такое трудно. Il sait c'est quoi être difficile. Он знает, что такое иметь, как называется, сопротивление, иметь вот враги, он знает вражество. Il sait c'est quoi avoir les ennemis, c'est quoi avoir les gens qui vont vendre Он contre знает, toi. когда тебя отставляют, Il sait quand on te laisse когда тебя подставляют, et quand on te met когда dans бьют une нож в opposition. спину. Он Et quand- все это знает. Quand on te met le couteau au dos, il connaît tout cela. И он отправляет тебя. Et il t'envoie. Амин. Amen. Амин. Амен. Потому что он знает все это. Parce qu'il connaît tout cela. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.